Любая страсть толкает на ошибки, но на самые глупые толкает любовь. Франсуа де Ларош-Фуко. Максимка хуярит. Здорово. Вот я хуярю. Каркуша. Короче, идет третий день моей командировки, или уже четвертый. Ебануться, туфли гнутся, блядь. Короче, как-то так. На улице пизда нахуй. Руки отваливаются просто. А, сука. Ебануться. Бычанский на улице. Вообще. И тишина. Только мертвые с косами стоят. Тот, кто тебе действительно нужен, не должен соответствовать твоим понятиям. Он появится и разрушит все, и будет самим собой, таким, какой есть. И ты будешь любить его таким. Эрих Мария Ремарк. Короче, всем привет. Сегодня 23 число. Минус 38. И у нас вот так. Сейчас подует, нарежу. Открывает, и у нас вот так, блядь, хуярит, блядь. Может, теплее будет? Реки даже там тоже так же холодно. Да. Вот, посмотри, вон, Да а я что вижу. шевелится? Душку нельзя взять? Кого? Душку. Сегодня 23 число. И у нас вот так вот нахуй. Слышите? Я здесь сплю, короче, вот.
Вообще охуенно. Все рады, да, Максимка? Саморезы, одеяло, блядь. У меня тут штора летает. Я лежу, у меня одеяло вот так вот. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Мы на крайнем севере живем. Приезжайте к нам. Макс. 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 Макс, покажи, насколько ты рад. Я выспался. Вообще пиздец. Не разочаровался ты? Не, выспался, вообще охуенно. Да, 2 дня нахуй. И потом пневмония легких. Ёбнулся здесь. Интернет сдуло. Сдуло, блядь, сдувает, потому что туда, в коридор. В коридор ты выйди, понимаешь, что? Перезагрузить телефон. Короче, у нас вот так вот, да. Вот. Вот здесь я сплю, и у меня вот штора. Штору ты одежды закинул, ты одежду бери, штора вылетать будет. Одежда летать не дает, что ли. Конечно, можно все. Это 3-й день нашей командировки. Здравствуйте. Что, в тумбочке будешь жить? Макс принес тумбочку, он будет не жить. Не теплее. Да. Я ее одеялом укрою. Да что, конечно. Все будет заебись. Суббота, воскресенье, дождь опять. Суббота, воскресенье, дождь. И дождь мы не переживем. Так потом давай ты это сделаем, а потом будешь... Делать, что взять его? Вот это на окна, давайте. Сегодня, короче, у нас ЧП. МЧС сообщила о том, что мне ночью кирдык. Поэтому приехали парни с МЧС. Леня, тут Макс приехал. Вот так вот надо, да, вот так держи, короче, я посплю. Зато у нас будет теперь всегда темно, как у меня дома. Да, Макс? Студия. Паша будет рад, если Студию строим. Сейчас микрофон привезу. Паша будет рад, все им будет включить света. Да. Часть кипел, да? На лампочку, Паша. А, ну лампочку выкручивали здесь? Чего так темно? Да, Там вот. 2 лампочки, да? Ну Да. так крути, пожалуйста, ничего Просто не видно. выкрути, все это, блядь. Вставать ночью. Прям в лицо. Вот еще нашла. Светло стало. Ну как вы еще поломали эти окна? Негодяи. Да, Макс? Ну так приезжают в командировку, все ж крутые. Все, воротники сломали. На обороте кому-то они сели. Все такие, как ты. Ну все, хочешь слететь, спи давай. Должно не дуть больше. Покажи радость на лице. Получилось? Да. Укрупнили. Иди поешь, блядь. Крупней. Короче, меня обижают. Не дают спать. Сколько приехал? Вот этот человек. 5:30 утра я пришел. Один приехал, блядь, что-то ходит. Второй, блядь, приехал с гипарем. Вот. А вот двери закрыть, нахуй, и ключ вытащить. Надо было в другую комнату съебать спать, да и все, нахуй. Телевизор, Вот он меня обижает, блядь, типа, чтобы я просыпался. А как я могу просыпаться, если я даже не спал еще? Как можно проснуться оттуда, откуда я еще не спал? Блядь, пиздец. Война, нахуй, миров, блядь. Ледниковый период. Мерзнет дальше в темноте, блядь. Сейчас мы пойдем пить чай, наверное. Я хотел что-то сварить, но походу я ебал это в рот. Мне холодно. Одиноко, тоскливо. Я хочу спать. Не люблю, когда меня укрупняют. Это радостный Макс. Ахуй. Ахуй все. Ахуй все.
Что, думаешь, теплее будет? Как пакетом укрылся, аж целлофаном. Да. Газеткой. Газеткой. Знаешь, как газетка покрывалась. Матрасом укройся. Дай тебе матрас. Могу тебя укрыть матрасом. Короче, сейчас ждем, когда Пашка сварит суп. Отберем у него суп и съедим. Вот мы с Максом ждем. Да? Шутка. Я Макса наебал, я сам пойду варить суп. А мне не холодно, а мы пингвинчики, а нам не холодно, а мы на севере живем. Ой, блядь. Все, я согрелся. В этом мире нет смысла, и тот, кто узнает это, обретает свободу. Альбер Камю. Соня вышел. Аркадий Петрович варит гречу. Тушничком. Паша слушает рэпчинку. Ну-ка, Паха, пиздани что-нибудь. Все будет заебись, а не прожанить. А ты что, ему что ли пизда? Юлька сегодня, он вообще к нам пришел, бабка засмеялась, блин. Дядя Максим. Бабки общаться позвал. Дядя Максим, покажи, какой ты радостный. Да, все, заебись. Покажи. Все, счастливое лицо. Вот. Да. Уже прибамся. Пластиковых окна. Ремонт пластиковых окон. Короче, решил я сварить суп. Чищу картоху. Для супа у меня, короче, картоха отборная. Лук. Супер суп с коровой. Приправки. Перец. Залупа. И березовый лист. Или осиновый. Кол. Будет теплее. Будет теплее. Забыл сказать, что есть вот. Верим в меня. Скоро будет теплее. Суп. Макс, покажи, как ты рад. Каша. Хорош нахуй. Камеру вырубай нахуй. Камеру вырубай, блядь. Это дорожный век. Камеру выключил. Камеру. Скоро будет теплее. Пошли, Юрик. Он Сейчас. поехал. Я еду. За отверткой поехал. Да, еду.